можете уснуть из-за храпа своего мужа? А ведь недостаток сна значительно повышает риск возникновения многих проблем со здоровьем. Тем не менее, вы должны знать, что храп в основном является результатом избытка слизи. Таким образом, избавившись от слизи из дыхательных путей, можно уменьшить или даже полностью перестать храпеть. Вот рецепт чудесного средства, которое удалит слизь из дыхательных путей. Вам просто нужно давать его своему мужу регулярно, каждую ночь перед сном, и слизь уменьшится так же, как и храп. Следует отметить, что вам необходимо использовать только натуральные фрукты и овощи, не содержащих вредных химических веществ или пестицидов. Вот как приготовить это средство от храпа. Ингредиенты: 2 морковки, 2 яблока, 1 кусочек имбиря, четверть лимона, полстакана воды. Способ приготовления: положить все ингредиенты в блендер и взбить, пока не получите однородную смесь. Полученный сок надо пить за 2 часа до сна. Также следует ограничить употребление продуктов, которые, как известно, усугубляют храп. Это алкоголь, шоколад, обработанные продукты и напитки, продукты, которые трудно перевариваются, жареная еда. На этом я заканчиваю. Если понравилось видео, ставьте лайк. Также не забудьте подписаться на канал. До скорых встреч!